Вот Саша смелая села сама у нас, да, дочь? Пальчик дашь, да, тете? Нет, не этот, вот этот. Сейчас, зайка, подожди, сейчас тарелочку приготовлю. Давай ручку. На маму смотри. Ручку расслабь. Расслабь ручку. Вот. Ой. Давай теперь паровозики соберем. Давай. Все больно. Не больно. Как комаре, да? Пальчик укусила и все. Вот, Егорушка тоже посмотрит, какая смелая у нас сестренка. Да, дочь? Доброе утро. Мы сдали с утра кровь с Сашей. И сейчас с Ваней делаем уроки. Потом пойдем на ЭКГ. Какой, Вань, тебе опыт надо сделать? Надо опыт проверить холодную и горячую. И посмотреть, да, что случается с градусником. Да. Вот серая на конце — это ртуть. Угу. Ее нельзя кушать, Давай, она стой. ядовита. И смотри, что происходит. Что происходит? Ртуть поднимается. Ну-ка, вытаскивай. Посмотрим, до скольки она поднялась. Вообще много поднялась. Или сколько там? До скольки поднялась? 42. 42. Теперь, значит, здесь... 42. Да. Теперь сюда и смотри, что происходит. Что происходит? Пальчик убери вот этот. — 42 градуса бывает температура у человека? Бывает? Да. А самая большая какая? 50. Да здравствуйте, 39. Дай посмотрим, что произошло с градусником. Что-то ничего не снизилось. Чуть-чуть снижаться начала от холодной воды. Ставим, посмотрим, до скольки она снизится. Вот такое задание делали, разгадали загадки, наклеили рисуночки и разукрасили кружочки, что нам приходилось наблюдать. Еще нужно вот это вот температуру определять дома, на улице, в тени, на солнце. Да? Ваню взяли ему книгу, Чиполлино называется. Вот. До этого хотела взять, ой, надо правильно, но показалось что-то слишком такой шрифт, будет сложно читать. А тут он пришел со школы и сказал, нужно книгу прочитать, и мы уже, получается, ее взяли. Саша тут сидит, пишет буковки, да? Ну-ка, я посмотрю, покажи, иди расскажи, какие ты буковки написала. Ну-ка. Вот, писала буковки она. Ой, ну-ка, вот так от окошка свет отражается и не видно. Вот. Какие ты написала? Ну-ка, расскажи. Иди ко мне сюда поближе. Ю. По-моему, ты ее не в ту сторону написала. Ладно. Дальше. Мэ. Точка. Мама. Мэ. Мама сейчас. Глазик мамочка. Ты еще и точки писала, знаки препинания, да? Да. Здорово. Утащил листок. Утащил листок. Ну, такой. Пошли арбуз есть. Ты сюда пришел. Да, купили мы арбузик, зашли еще. Пошли кушать арбузик.
Вот такой вкусный красный арбузик. Сейчас такой сладкий он уже. А еще купила я черную редьку. Осторожно, ты куда полетел? Играешься со стульчиком? Вставай, садись сюда, давай. Черную редьку, правда, она такая не крупная, такая вот мелкая была. Хочу от кашля сделать им редьку с медом. И посмотреть, поможет, нет. Никогда ни разу не пробовала. Хочется поэкспериментировать. Лучше медицинской лечиться или вот народными средствами. Попробую сделать им с медом редьку. Сейчас покушаем арбузик. И с Сашей немного позанимаемся. Будешь заниматься? Ты наелся арбуз, друг? Нет, еще будешь арбузик? Ай, какой вкусный. Арбузик холодный, правда? Чуть-чуть. Да? Похож на конфеты. Угу. Сладкий, да? Угу. А ты любишь конфеты? Да. Цветочки там сорвал Егорушка, да? Птичку? Ой, смотри, птичка какая белая. Гуль-гуль. Ой, побежала, побежала от Егора. Как принцесса какая-то. Сзади со своим этим шлейфом. Ого, ты сколько тут цветов набрала. Ты куда? Ветерок, ну. А ты куда пришла, дочь? Да, вот здесь гимнастика у нас находится. В этом здании. В машине же он остался. Ты зачем расстегиваешь? Зачем расстегнул? Саш, ты далеко уже пошла, дочь. Возвращайся. Ветерок, да? Не надо в машину, его уши. Тоже смотрите. Добрый вечер. У нас уже вечер. Вот столько времени.
Детишки у меня тут со мной на кухне. Где мама, там и они. Вы что, чем занимаетесь, дочь? Покажи, как ты танцуешь. Своя подружка. Как ее зовут? Настя. Настя? Да. Или Катя? Настя. Настя? Да. Ну, давай, покажи, как ты танцевала с Настей. Вот так, да? Завтра у вас утренник Да. в садике. И ты какой стишок, песенку там будете петь? Какую? Про Мишу. Когда мы здесь уходили, и медведя увидали, мы вокруг него ходили, касала папа будили, ногами Мишенька вставай, и скорее нас догоняй. А я здесь решила вот мяско пожарить. Все уже Я приготовила. могу танцевать. Какие гимнастки у меня. Да, и Все готово. посадила ее на шейку, да? Буду готовить, в общем, мяско и кашку гречневую на ужин. Ваня у нас еще в школе. Так, этот бандит что там делает? Давай назад возвращай стол. Дочь, не трогай губки. Давайте убирайте игрушки из кухни. Собирай пирамидку и несите все на кухню. Ой, в комнату к себе, на кухню, говорю. Уже все принесли на кухню. Мама сейчас приготовит ужин. И будем готовиться ко сну. Еще надо тебе платьишко какое-нибудь выбрать-то. Красивое завтра на утренник. Положи сюда. Ай-яй-яй. Но-но-ножку. А посчитай до 10. До 10? Да. Ты сегодня циферки учила с мамой, да? Да. Как они выглядят? Нолик как выглядит? Давай. Мам, принеси-ка эту книгу. Ну нет, потом, дочь. Сейчас мама готовит. Нолик выглядит как бублик вот такой, да? Кругленький. Ку-ку. Мам, посчитай до 10. Считай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. До 9. До 9, а до 10? 1, Так, 2, положи. Это мамины витаминки. Положи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Вот так у нас продолжается наш вечер. Буду готовить ужин, ждать наших мальчиков оставшихся. Да, это мамина штучка. Оставшихся наших мальчиков, которые еще где-то там, кто-то на работе, кто-то в школе. Мостик, да? Куколка твоя делает мостик. А Саша научилась мостик делать? Нет. Теперь у нее не будет ни в четверг, ни в субботу занятий. Папа. И что ты туда встал? И надо будет дома позаниматься. Ты будешь показывать, как ты дома занимаешься? У нас такое желание есть снять такое видео, да? Интересно, будет интересно такое видео? Кому-то. Кому-то, да? Как учиться на шпагат садиться, мостик делать, да, дочь? Да. Ты хочешь прыгать? Опа! Что за прыгунек такой? С такой большой стульчик взял. Дочь, стаканчик поднимай. Давай ручку, давай. Пришел, дал ручку. Опа! Все, хватит прыгать. Дочь, убирай игрушки, пожалуйста, в комнату, солнце. Еще будешь прыгать? Опа! Понравилось, да? Сам боишься без ручки? Сам сможешь? Сам. Мостик я поставила. Боишься упадешь? Боишься? Ну-ка сам попробуй. Ну давай, давай. Опа, все, иди пирамидку собирай. Собирай пирамидку и отнеси ее в комнату. Давай, вот такие у меня послушные детки помогают. Вот на мостик встала она, да? Вот. Видишь, тебе тоже надо учиться. И тут
Ну не дерись, дочь, не дерись. Ну ты зачем сломал ему? Он не сломал, он сверху просто сел на нее. Да? Она мостик делает. Все. Егор, иди пирамиду собирай дальше. Кружочек вон тот желтенький подними. Желтенький. И неси его в комнату. Молодец. А мама будет готовить ужин, продолжать. Вот такая у нас гимнастка домашняя. А я буду с ней заниматься. Да, давай. Только в комнату идите, хорошо? Молодец. Бери, Егор. Все. Идите. Умницы. Ехал к деду в гости с Егорушкой, там помочь шкаф собрать. Ваня уже пришел со школы. Мы отходили 4 дня в садик, и у нас опять заболело горло. Опять такой кашель. И я хочу попробовать сделать вот из редьки сиропчик такой. Приготовила мед и редьку. Саш, ты что, пришла вырезать? Она все, магазин себе строит. Смотри, вот какие там баночки большие. Дай, мама покажет. Тебе будет легче вырезать их. Большие баночки. Вот эти. Вот. Вот так по красненькой линии вырежи. И потом эту баночку для себя в магазин вырежешь. И шоколадочки есть. Давай. А мама будет пока готовить вам лекарство. Сейчас порежу немножко вот так сверху редьку. Почищу внутри, сделаю углубление и заполню медом. И оставлю на ночь настаиваться. Вот этот уже друг пришел со школы. Ты вещи сложил свои? Беги быстрее, скачи. Ты что там вырезала? Такое вот вино вырезала, да? Будешь продавать. Ну-ка поверни, это тортик там, да? Да. Вот такой тортик. А где творожок? А там творожок. Потом сделаю, вычищу серединку и покажу еще. Ну вот, приготовила такие чашечки. Сделала углубление. Проще делать это ножом, чем ложкой. И еще хотела сказать, что вот такая зеленая редька, она не пойдет. Вот в этой черной содержатся полезные микроэлементы. И главное, лизоцин, который борется с воспалениями. И только содержится вот в этой черной редьке. Сделала такие крышечки, когда наполним медом, чтобы прикрыть. И вот в таких стаканчиках, если там прольется сок, чтобы проливалось сюда в стаканчик. Сейчас будем наполнять медом. Да, Сашуля. Сашуля хочет маме помочь. Это получается отсюда крышечка, это поменьше оттуда. И попробуем, как она действительно действует или нет. Ну, держи, мама откроет. Я еще не пробовала ни раз. Хочу попробовать. Нет. Давай. Будем ложить мед. Мед надо ложить немножко. Давай, мама поможет. Давай, наполняй. Не слишком полная. Аккуратно, не капай. Жгучесть прошла Да, от арбуза, и арбузом закусил. Да. Это... Что, сильно жгло? Да. Что, сильно? Прям как будто туда перца добавили. Да, это Ваня делится. О чем ты делишься? Ну, как... О каких вкусовых качествах? От языка. Угу. От языка. А овощ какой? Редиск. Редька. Редиска, она красная, а это редька. Есть редька черная, вот такая вот, как мы сейчас с Сашей наполняем метком. А есть и зеленая. Давай. Саша еще будет наполнять. А это что? И оставим мы ее на ночь. А это что? Редиска. Настаиваться. Это тоже редька, но она зеленая. Она бывает двух видов.
3. Черная и зеленая. 3. Оставим настаиваться. Давай, иди делай уроки, сынок. Оставим на ночь настаиваться, а с утра будем принимать. Вот Саша сама себе готовит лекарства, да? Да. Угу. Молодец. Ну, вот так вот достаточно. Поставили. Сейчас закроем их крышечками. Давай сюда ложи ложечку. И будем ждать, что получится на вкус, как получится, действенно или нет. Какой большой хвостик, его надо, наверное, отрезать. Папа с Егорушкой еще не приехали. А мы вот тут уже приготовили. О, это, видишь, маленькая. Это для другого должна быть помощница моя. Вот, молодец. Вот такая черная редька.